Значит, парк-автомат Комби-Мастер Рациональ. Произведен ремонт с настройкой по CO2, горелки парогенератора и горелки рабочей камеры. Дефект изначально был, горелка рабочей камеры очень медленно набирала температуру и происходил сброс газа, ресет выходил. После анализа, значит, условий эксплуатации пришли к выводу, и сняли воздуховод, посмотрели, пришли к выводу, что грязь в горелке. И, значит, когда ее разобрали, действительно грязи много, промыли горелку, как рекомендуется в мануале, смонтировали обратно, просушили ее и, значит, выставили в миллиметрах на клапанах винты регулировочные, после чего проводилась настройка по CO2. CO2 настроена 9,4 у нас на максимальной скорости на горелке камеры, 9,4 на максимальной скорости у горелки парогенератора, и соответственно на минимальной скорости контроль тоже произвели, он 8 и 8,3% по CO2. ppm в пределах нормы, там, меньше 10, по-моему. Вот, то есть все сейчас работает хорошо. Температура набирается очень интенсивно, вот выставлено 200, мы добавим 260-270 градусов. Посмотрим интенсивность набора температуры. Она хоть выдувает, хоть какая-то свежесть на глаза. Выйдет глаза. Вот как бы мы видим, начинает подниматься температура. Ну, конечно, как бы когда уже речь идет о после 200, там не так интенсивно, как 300. Но тем не менее, где-то до 270, как мы выставили, оно поднимется. Я думаю, там в течение нескольких минут. Все, ремонт закончен.